Я собрал компьютер на помойке из говна и палок. Всем привет, я кот Кирилл, и это моя крутая история. Когда хозяин все же решил забрать меня с псом Денисом, я успел взять немного запчастей для своего будущего ПК. Там была какая-то RTX 4090, но я не придал этому значения. Уже дома я в свободное время собирал свое творение и сегодня смог его запустить. Теперь я смогу смотреть крутые мемы из не менее крутого телеграм-канала Пикчи Аутиста. А ссылку на него вы найдете в шапке канала.